يجف المداد ويعلو حدائي وأرنو لشمس سمات في السماء مقلب عيني وصوتي ينادي لمن قد تسام لجنح الفضاء إذا الأمجاد قد عظمت И первым человеком из рода Хусейна, да будет доволен им Аллах, был Али аль-Акбар. Он был самым старшим сыном Хусейна, да будет доволен им Аллах. Ему было 19 лет на тот момент. Он вышел на бой и сражался как лев. И знаете почему? Он был внуком Али, да будет доволен им Аллах. И он был из рода Хамзы, да будет доволен им Аллах. Он бился как лев до тех пор, пока враги не отсекли ему руки и не сразили его. Когда он был на последнем издыхании, Хусейн, да будет доволен им Аллах, взял его на руки и сказал: «О сын мой, день сюда, твой дедушка, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, будет свидетельствовать твоей шахаде». Тогда двоюродные братья пророка, алейхиссаляту вассалям, двинулись дальше. Они не были обычными людьми, это были сахабы, это были люди, которые сражались бок о бок с пророком, саллаллаху алейхи вассалям. 4 из них шли до тех пор, пока не приняли мученическую смерть, а Касим, сын Хасана, да будет доволен им Аллах, продолжал двигаться вперед. Он был очень красивым молодым человеком, сражался до тех пор, пока враги не поразили его в голову. И когда они сразили его, он сказал: «О мой дядя». И Хусейн, да будет доволен им Аллах, подбежал к нему и, взяв его на руки, сказал: «О сын мой, сегодня твой дядя настолько обессилен, что он не может ответить на твой зов, ведь его врагов много, а союзников так мало. Но я клянусь Аллахом, после этого дня тебе больше никому не придется взывать о помощи». Таким образом, один за одним члены семьи Хусейна, да будет доволен им Аллах, падали смертью мучеников, пока не осталось всего 2 человека: Аббас, да будет доволен им Аллах, и Хусейн, да будет доволен им Аллах. Но после и Аббас, да будет доволен им Аллах, принял смерть шахида, а Хусейн, да будет доволен им Аллах, продолжал биться. Он бился отважно, но уже 3 дня он не делал ни глотка воды. Он сражался так отважно, как мог, но не пил воды уже 3 дня, и поэтому ему пришлось отступить в свой лагерь. У него был ребенок, маленький сын по имени Абдулла. Хусейн знал, что его время пришло. Он взял своего сына на руки и начал целовать и обнимать его. Вдруг один из куфийцев выстрелил из лука, и эта стрела поразила Абдуллаха в шею. Хусейн, да будет доволен им Аллах, положил Абдуллаха на землю и, подняв руки к небу, сказал: «О Аллах, дай нам терпение по своей воле. О Аллах, дай нам терпение по своей воле». Человек, даже будучи в таком состоянии, все равно оставался обращенным к Аллаху, субханаху ва та'аля. А один из жителей Куфы отмечает: «Клянусь Аллахом, я никогда не видел такого отважного человека, как Хусейн. Несмотря на тела, лежащие вокруг него, он сидел там, пребывая в таком смирении, на которое только способен человек». Почему? Потому что он знал, что предназначен для рая. Он знал, что всего несколько минут отделяют его от рая. Как-то раз Абдулла ибн Джабир, да будет доволен им Аллах, сидел со своими учениками, и когда мимо проходил Хусейн, да будет доволен им Аллах, он сказал: «Если вы хотите увидеть того, кто из числа обитателей рая, гляните на этого человека, ибо я слышал слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям: обитель Хусейна — это рай». И этот куфиец говорит, что никогда в своей жизни он не видел настолько смелого человека, как этот, потому что он знал, его место пребывания — рай. Затем Хусейн, да будет доволен им Аллах, поднялся на ноги. Неподалеку была река. Хусейн знал, что его время пришло. Он направился к реке, чтобы попить воды, но один из врагов выстрелил в Хусейна из лука, и он, да будет доволен им Аллах, упал на землю. Когда куфийцы окружили его, он сказал: «Дайте мне воды. Что вы будете делать в день суда, когда вы придете к моему дедушке и будете просить его дать воды на водоеме Каусар? Что вы будете делать в день суда?» И в повествованиях указывается, что эта сцена была настолько трагичной, что многие из куфийцев отступили назад, пока Шимр не сказал: «Чего вы ждете? Покончите с ним». Вы можете представить эту картину? Женщины семьи Хусейна, его жена, его дочь, сестра — все видели, как враги, окружив его как стервятники, нанесли ему 60 ударов. Но на этом все не закончилось. Почему? Потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что у Аллаха в раю есть особое место для людей, но часто они не могут достичь этого места посредством своих деяний, и поэтому Аллах ведет их через испытания и невзгоды. И вот один из куфийцев одной рукой схватил голову Хусейна, а другой отсек ее от тела. Что это была за голова? Это была голова, которую целовал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Это была голова, которая лежала на груди у пророка, алейхиссаляту вассалям, которая лежала на коленях у пророка, саллаллаху алейхи вассалям.
Для пророка, алейхиссаляту вассалям, это была самая любимая голова на земле. Потом они взяли в плен женщин из семьи Хусейна, да будет доволен им Аллах. И когда Зайнаб, да будет доволен им Аллах, сестра Хусейна, да будет доволен им Аллах, проходила мимо тел, каждая из которых обезглавили, непроизвольно она начала говорить: «Я Мухаммада, я Мухаммада, салла алейка малаикату сама, хазар Хусейну бил ара, музаммилу биддама, мукаттау лаза, я Мухаммада, инна банатака сабая, вазуриятака мукаттала». «О мой дедушка, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, о мой дедушка, могут ли ангелы на небесах передать тебе благословение? Это Хусейн, лежащий на поле боя. А вот он лежит сегодня на поле боя, и одежда его в крови, и конечности его отсечены. И это враги сделали после того, как убили Хусейна, да будет доволен им Аллах. Они пустили лошадей по его мертвому телу. И она сказала: «О мой дедушка, сегодня твои дочери стали пленницами, а твое потомство убито». Жители Куфы отмечали, что даже многие солдаты, которые слышали ее слова, теряли самообладание и начинали рыдать. И Аллах даже не дал этим людям тауфик похоронить Хусейна, да будет доволен им Аллах, пока Бани Асад не пришли, и тогда они похоронили тело Хусейна, да будет доволен им Аллах. Когда куфийцы выяснили, что они посылали воду к месту, где были тела, тогда один из бедуинов из Бани Асад пришел к этому месту. Что это было за место? Это место было Карбала.